Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня предлагаю вашему вниманию старинное цыганское гадание. Что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Будем смотреть события ближайшего будущего, максимум месяц, но вообще обычно карты показывают до 2 недель. 3 варианта. В описании под видео ссылочка на второй, третий вариант. Переходите. Также на мой второй канал. Может быть, там что-нибудь подберете себе. Я благодарю вас за лайки, за комментарии. Огромнейшее спасибо, что вы со мной, что вы меня поддерживаете. Я вам за это благодарна. Итак, я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. Я приступаю. Так, что стучит? Что стучит? Это новости, в которых будут известия, сообщения о том, что вскоре что-то должно поменяться. Что-то, какие-то сплетни, которые скажут о том, что в вашу жизнь что-то должно скоро прийти. Что-то поменяют в законах, и теперь вы будете получать выше зарплату. Что-то поменяют в государстве, и теперь вас будут меньше облагать налогами. Да? Давайте думать позитивно. Что-то хорошее, я надеюсь, что хорошее придет, но в общем-то мы смотрим, что стучит. То есть это новости, сплетни, разговоры о том, что вскоре что-то изменится в вашей жизни, но пока еще нужно подождать. Да? Итак, первый вариант. Давайте посмотрим. Вскоре значит, что нужно будет куда-то отправиться. Да, со временем. Внести ясность. По поводу каких-то денег, по поводу длительности поездки, по поводу, ну не знаю, да, то есть тут получается вам со временем нужно будет отправиться, внести ясность, либо определиться, туз мечей вносит ясность по поводу поездки и денег. Это может быть длительность поездки, потому что рыцарь Пентаклей, карта медленно. Насколько долго вы уезжаете, насколько долго вы приехали, насколько долго вы собираетесь остаться, да, насколько вы идете в отпуск, тоже может быть шестерка мечей, карта отправления к спокойным берегам, к спокойным водам, поэтому здесь может быть как путешествие, как переезд, как отправление куда-то на отпуск, на пенсию, да, то есть тут может быть что-то такое, то есть вам нужно будет вскоре внести ясность о том, насколько долго, либо же что-то связанное, поездка с деньгами, допустим, когда ты поедешь за деньгами, когда ты поедешь, надолго ли ты поедешь, когда это случится, нужно будет внести ясность. То есть со временем вам скажут, слушай, придешь через неделю и скажешь нам там, да, когда ты планируешь уходить в отпуск. Может быть, график отпусков обычно составляется где-то даже в прошлом году, да, либо в начале года, но у вас может быть и так. Скажешь, когда ты собираешься, допустим, в отпуск, и мы уже будем смотреть там, а Иван Ивановича когда отпускать, допустим. Ну, тут может быть об этом. Что стучит, мы посмотреть. Что гремит? Гремит – это новости издалека. Это новости от дальних родственников, это новости от дальних друзей, из других стран, из других, ну, то есть это может быть и общие новости, и лично вас касающиеся. Итак. Ну, здесь, смотрите, здесь вы узнаете о том, что, судя по всему, императрица мама ваша, либо же женщина по статусу, по возрасту старше, да, это может быть ваша мать, либо же руководительница, либо женщина, занимающая какой-то статус, да. И вот она якобы отказалась от какого-то дохода, отказалась от какой-то прибыли, от райского сада, отказалась от получение финансов, получение статуса, получение каких-то, да, девятка пентаклей – это райский сад, самодостаточность, обеспеченность и, ну, не знаю, тут подушка безопасности какая-то, здесь финансовые какие-то вложения, может быть. Она не захотела, она отказалась от того, что ей предлагала королева кубков, женщина, водного знака, либо темноволосая такая женщина, да, то есть ей, судя по всему, что-то предложили, она сказала, нет, не хочу. Меня и так все устраивает, меня и так все хорошо, мне ваши статусы не нужны, у меня и так все замечательно. Но на императрице я думаю, что, может быть, действительно у нее что-то и так
неплохо, потому что она, по идее, должна иметь уже 9 пентаклей, а ей что-то предлагает. Она просто не хочет выходить из зоны комфорта, не хочет принимать что-то. Вас это, судя по всему, потрясет, удивит. Но это будут новости издалека, это могут быть новости от каких-то людей, находящихся от вас на расстоянии. На пороге стоит. Давайте посмотрим, какие события на вашем пороге. Ну, там, тут может быть две трактовки для тех, кто в отношениях, или от тех, кто не в отношениях. Потому что на пороге стоит явно мысли о партнерских отношениях, о любви. Да? И здесь у вас появится шанс действовать или не действовать. Королева жезлов огненного знака. Для мужчин здесь явно появится какая-то дама, либо она у вас уже есть огненного знака, либо любовница. Да? Поэтому здесь карты, как бы говорят о том, что на пороге стоят мысли о том, вступать или не вступать в партнерские отношения, если они у вас отсутствуют. Если же они у вас существуют, вы будете думать о том, как вам дальше действовать в этих партнерских отношениях. Что вам делать, как вам быть, у вас остается не так много шансов. Такое ощущение, как будто пятерка жезлов говорит о том, что, не знаю, тут вы, конечно, сами себе придумываете, но тем не менее вы придумываете какие-то ограничения. Мне уже возраст, мне уже пора выходить замуж, мне 19, меня никто не зовет, мне 20, я еще не рожала и так далее и тому подобное. То есть здесь вот пятерка жезлов — это карта борьбы, конкуренции, да, это в классике, а здесь она вот как будто у меня осталось не так много шансов. И надо что-то действовать, нужно что-то предпринимать, нужно что-то начинать, нужно как-то активничать. Вот тут об этом. Либо же вы, если у вас есть партнер, своего партнера возьмете в кулак и скажете: так, дорогой, я беру ситуацию в свои руки, в конце концов, принимай решение, да или нет. Потому что по поводу любви у вас будут сомнения, что пора что-то начинать делать ради любви, ради получения туза кубков, ради получения эмоций, влюбленности, чувств, переживаний и так далее. Итак, что дверь открывает? Какая дверь для вас откроется, либо кто для вас открывает дверь? Итак, какая дверь? Да? Ну, здесь скорее, видите, как прежде чем открыть какую-то дверь, вам нужно закрыть какую-то дверь. Закрываю прошлое. И королева мечей холодным рассудком, разумом, либо основываясь на своем интеллекте, своих знаниях, опытах, преодолевая препятствия. Для того, чтобы открыть какую-то дверь, вы решите закрыть дверь в прошлое. Уволиться и пойти на новую работу, выйти из отношений и начать преодолевать какие-то препятствия, связанные с поиском нового партнера. Да? То есть здесь, судя по всему, королева мечей — это женщина, если вы мужчина, в принципе, и у женщин тоже может быть. Заканчивайте партнерские отношения с королевой мечей. Женщина воздушного знака, либо седоволосая, это может быть свекровь, это может быть действительно женщина. Кстати, педагог может быть психолог и врач. Поэтому здесь нужно закончить какие-то отношения и начать преодолевать препятствия для того, чтобы для вас открылась новая дверь, для того, чтобы для вас открылись какие-то новые горизонты. Вопрос был о том, какая дверь для вас откроется. Прежде чем ее открывать, нужно закрыть старые. В принципе, логично. Итак, на порог вступают. Какие люди, события входят в вашу жизнь? Новые какие-то перспективы, смотрите. Вам принесет счастье, буквально счастье, 10 кубков. Вы будете очень счастливы, потому что в вашу жизнь входит новая работа. И здесь по пажу пентаклей вы, возможно, будете учеником в этой работе, либо же там неплохие деньги, да, такие деньги, которые вы еще сможете отложить. Паж пентаклей в классике имеет значение ученика, но здесь паж пентаклей откладывает денежку в турбочку, да, поэтому, возможно, это будет такой доход, карта восьмерка пентаклей, карта денег, карта работы, это будет такой доход, взаимовыгодные партнерские отношения, в которых вы еще сможете откладывать, то есть будет какой-то излишек финансов, это будет не только там, да, от зарплаты до зарплаты с трудом дотягивая. Нет, здесь будет явно какая-то возможность отложить деньги. Туз жезлов, новые начинания, 10 кубков, счастье, радость. Кстати, это еще карта дома, но правда эмоционального, поэтому может быть что-то связано с недвижимостью, либо у вас просто будет радость в доме от того, что вам делают предложение по работе.
взаимовыгодные рабочие отношения, где вы сможете откладывать еще и какие-то денежки. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. А теперь давайте посмотрим приятный сюрприз на вашем пороге. Ух ты, пустая карта. То, что было пустым, скажем так, если вам казалось, что возрождение, примирение, воссоединение с семьей, не знаю, рост по карьерной лестнице, примирение с кем-то, переход на другой уровень, возрождение чего-то невозможно. Это не так. Тройка кубков — это может быть как друзья помогут отправиться в новое. Также могу дать еще трактовку, что если вам казалось пустым возможность помириться с кем-то из друзей, либо в треугольнике, то здесь отправление к новым берегам. Здесь все-таки девятка кубков — это взять полный, видите, чемодан, но тут не чемодан, тут целый сундук своих кубков с эмоциями, с получением удовольствия отправиться в новый путь. Поэтому здесь то, что вам казалось пустым, неожиданно для вас с радостью приходит возможность отправиться в новое. Там, где вам казалось, что вы уже ничего не добьетесь, что здесь вас ничего не ждет, что здесь для вас пусто, что вам здесь никто ничего не предложит, что вас здесь не оставят, что вам не предложат помириться, что вам не предложат перейти на другой уровень. Ну, допустим, вы были на стажировке, вам скажут оставайтесь, либо вы были в отношениях. Тут тройка кубков может говорить о том, что вы были в треугольнике, то здесь, судя по всему, и вы понимали, что перехода не будет, вы выйдете из этой ситуации победителем. Вы выйдете, причем с радостью. Вы выйдете с удовольствием из этой ситуации. Здесь об этом. Да будет так. Я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия, а также взаимной любви. Давайте посмотрим, что ждет двоечек. Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Что стучит? Стучит — это новости о том, что вскоре вас ждут перемены. Нужно подождать, и будет какой-то указ-приказ. Нужно подождать. Вы действительно чего-то ждете. Ваша бланка выпала. Это важное событие для вас. Вы чего-то ждете. И вы ждете, наверное, новостей о том, что будет это или нет. То есть давайте посмотрим, будет это или нет. Для вас что-то важное сейчас на пороге. Вы явно ждете сообщения. А может быть и нет. А может быть вы не ждете. Будет для вас сюрпризом. Итак. Перемены вас ждут. То, что вы искали, вы найдете. Ну все, карты так сказали. То есть то, что вы искали, карта поиска лиса в поиске, вас ждут перемены. Либо завершение поиска, вы найдете то, что искали. Я не знаю, что вы искали. Может быть работу, может быть отношения, может быть дружбу, может быть контакты какие-то, может быть это был поиск до чего угодно. Покупателей, клиентов, курсов, общения, друзей, мужчины, женщины, да мало ли кого вы искали. Здесь что-то важное для вас явно. То, что вы думаете об этом, оно произойдет. Вы найдете то, что вы хотели. Это то, что стучит. Что гремит? Новости издалека, от ваших дальних родственников, из-за границы, новости масштабного характера из других стран. Итак. Ну, здесь скорее, смотрите, новости от какой-то женщины. Карта змея может говорить об этом, да. Но тут новости о работе с работы этой женщины. Либо, может быть, вы с ней когда-то работали. Может быть, это бывшая сотрудница. Может быть, это какая-то подруга. Она вам скажет о том, что у нее в работе лицемер. Либо много лиц. Может быть, да, карта. Но все зависит от того, в какой отрасли вы работаете. Если у вас подруга, которая работает в сфере шоу, кино, театра, лиц, головы тоже может быть, да, то есть какие-то. И что с этой новости? Тут просто сплетни, новости какие-то, может быть, переживания какие-то, может быть, бумаги, переезд кого-то, командировка.
Поэтому издалека вас ждет новость от женщины, что у нее, возможно, новые люди на работе, да, это вы общаетесь с какой-то подругой, которая живет вдалеке, и она скажет, а у нас новые люди. Может быть, это, а я еду к тебе. Может быть, эта женщина работает в сфере, допустим, действительно кинотеатра или головы. Голова может быть все что угодно. Это может быть врач, связанный с головой, это может быть женщина, которая работает парикмахером, татуажем, да, с татуажем. Может быть, ну, что-то связанное с головой. Да все что угодно, в принципе, что связано с головой. Прически, макияжи, визажисты, массажисты и так далее и тому подобное. Либо же это кинотеатр, шоу. Поэтому здесь явно какие-то новости о поездках, командировках, о сообщениях каких-то, о посылках каких-то тоже. Это почтальон. Это также импульс на приезд, на поездку. Поэтому у кого-то женщина скажет, я еду к вам. У кого-то это может быть просто издалека кто-то, ну, допустим, вы переехали, а вам бывший свой парикмахер напишет о том, что готова сделать вам скидку, где вы пропали, давно вас не видела. Ну, а вы как бы уже переехали, да, может быть об этом. То есть тут какие-то новости издалека, связанные все же с шоу-театром или головой. Но тут рабочие отношения какие-то, стабильные партнерские отношения. На пороге стоит. Давайте посмотрим, кто или что стоит на вашем пороге. Получение желаемого, получение ресурсов. Вы получите письмо издалека тоже, опять же, или о налаживании мостов, партнерских отношениях через интернет, либо это языковые курсы, заключение договора, либо же курсы по интересам. Карта сада говорит о том, что это ваши какие-то партнерские, нет, ваши интересы, я бы сказала, да, потому что это хобби, увлечения, либо же все, что связано с общением. Поэтому возрождение, либо получение желаемого, письмо из-за границы, либо с вами будет налаживать кто-то мосты для подписания контракта, заключения договора, связанного с интернетом, может быть удаленка, кстати, а может быть такое, что это связано с языковыми курсами, курсами там каких-то хобби, может быть вы преподаете, может быть вам сделают предложение пройти какие-то курсы. Здесь однозначно карта колодец говорит о исполнении желания, о получении ресурсов и о возобновлении. Если вы бросили когда-либо обучение, вам сделают предложение возобновить отношения, перейти эту пропасть и снова заключить контракт. Здесь может быть об этом. Так, дверь открывает. Давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется, либо кто войдет в эту дверь. Решится какой-то вопрос, связанный с домом. Ключевой важный вопрос. Возможно, у вас были проблемы с сдачей, с арендой имущества, с продажей, с покупкой, с ремонтом дома тоже может быть. И это вызывало у вас по карте туча много сомнений, много нервов, психов. Либо это было длительная, непонятная ситуация. Вы бегали по коридорам власти, вы долго не могли решить какой-то вопрос. Да, карта тучи и лабиринт – это непонятная ситуация, которая нервирует. Да? Это длительное время тянущаяся ситуация, непонятная, неразборчивая. Да? То есть, скажем так, идем куда не знаем, придем куда не знаем и когда. Поэтому здесь, как бы, судя по всему, дверь откроется в возможности решить какой-то вопрос, связанный с недвижимостью, с домом, с родными, близкими. Кстати, может быть, с любимым человеком, потому что здесь король червей, это как король кубков, мужчина любимый, любящий, да, либо водного знака тоже может быть. Поэтому здесь вот какой-то ключевой важный вопрос решится. То есть дверь для вас открывается в каком-то либо же вопросе недвижимости, либо с родными и с близкими. Итак, на порог ступает. Давайте посмотрим. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Кто или что войдет в вашу жизнь? Какие новые люди, перемены, события? Ну, скажем так, здесь прояснится какая-то ситуация, связанная с выбором. Но здесь обучение. Обучение детей, либо обучение вас на какую-то новую должность, новое, что-то новое. Что-то новое, скажем так, да.
Здесь обучение, выбор, проснится ситуация, которая доставит вам радость. Возможно, это обучение новым навыкам, знаниям. Возможно, это получение новой информации, вскроется информация, которая поставит вас перед выбором, прольет свет на существующую ситуацию, и вы действительно принесет вам радость, которую вы так давно ждали. Либо со временем нужно будет что-то начать новое. Да, здесь несколько трактовок можно дать, потому что не у всех есть дети, которые, возможно, сейчас идут обучаться, и не у всех прольется ситуация, поступили, не поступили, попали, не попали, выбрали, не выбрали, да. Не у всех есть желание у самих куда-то идти учиться, какие-то курсы, вебинары, семинары заканчивать. Поэтому здесь явно появится что-то новое, какая-то информация, либо возможность обучаться, вы будете стоять на выборе, ситуация прояснится, и это либо связано с вашими детьми, вашими начинаниями, либо радость, которую вы так давно ждали. Здесь какие-то новости, о которых вы не догадываетесь. Карта книга может говорить о том, что это тайна для вас. Новая глава вашей жизни, открытие информации, которая вам еще неведома, и она заставит вас сделать выбор. Давайте посмотрим, что вам счастье принесет в ближайшем будущем, радость, которая на пороге. Ну, здесь дам несколько трактовок, потому что, смотрите, во-первых, карта звезды говорит о интернете. Вам из интернета придут неожиданные сплетни, новости. И действительно неожиданные, потому что карта кубики все же говорит о том, что это спонтанность, неожиданность, азартность какая-то. Да? Что-то такое, что вызовет у вас азарт, что вызовет у вас желание сплетничать, общаться, поделиться с кем-то. Также это карта неожиданных событий. И вот карта лилии, почему я решила ее уточнить? Карта лилии – это мужчина, как король мечей, либо казенный, это может быть мужчина в форме, вы не в форме, мужчина благородных кровей, благородных профессий, либо что-то связано с вашим опытом. Но здесь все же, судя по всему, перемены к лучшему, ваше сердце будет биться чаще, потому что до этого у вас были одни неприятности, связанные с этой сферой. И либо с мужчиной, бывший какой-нибудь, да, либо мужчина, кстати, это может быть уже пенсионер, даже молодого возраста, ну, допустим, мужчина, обладающий каким-то опытом, регалиями, званиями, погонами. Допустим, военный пенсионер уже, да, либо же мужчина казенный, опять же, это может быть военный какой-то. Либо же это мужчина-пенсионер, действительно, это может быть, допустим, ну, ваш отец тоже может быть, но, в принципе, что-то связано с пенсией, какие-то новости тоже могут быть. Здесь перемены к лучшему, и ваше сердечко будет биться чаще, потому что до этого у вас были потери, ну, скажем так, ресурсов, не обязательно финансов, потеря времени, потеря сил, потеря денег, потеря молодости, красоты и здоровья, связанные с этим вопросом. Здесь из интернета придут новости, которые вас застанут врасплох, очень обрадуют, и это для вас будет перемена к лучшему там, где у вас были одни потери и неприятности. Да будет так. Я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия и, конечно же, взаимной любви. Давайте посмотрим, что ждет троечек. Итак, вариант номер 3. Троечки, я вас приветствую. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Что стучит? Новости о том, что вскоре вас ждут перемены, но пока еще нужно подождать. То есть через время, через месяц у вас будет новая зарплата. Через месяц вам вернут какие-то деньги. Через месяц вас позовут куда-то, отправят куда-то. Да, то есть нужно подождать. Но новости уже придут. Король жезлов. Огненные знаки, Овен, Лев, Стрелец. Ну, скажем так, король жезлов, мужчина, руководитель, мужчина огненного знака. Здесь может вам предложить что-то сделать за спиной у иерофанта. Но вы, честно говоря, будьте не очень этому довольны. Вы сможете сделать то, что он просит. Я маг, я могу, но, честно говоря, не очень захотите. Здесь делать за спиной иерофанта. Может быть, получить какие-то финансы. Это может быть, знаете, сделать что-то тайно, незаконно, либо же неофициально. Но это может быть какая-то шабашка, подработка, да, то есть я не беру тебя на работу, но даю тебе возможность заработать. Вот сделай для меня то-то, то-то, я тебе заплачу. Может, королева Пентакли – это может быть ваш статус. Вы получите при этом финансы,
но вы не очень будете хотеть. Вас ограничивает что-то, вы выгоревшие, вы уставшие, у вас нет, ну, допустим, вы работаете, вам предлагают еще шабашку какую-то, и вы такая, да не, ну как бы я и так еле приползаю домой, ну куда мне еще браться за эту работу? Вы можете по карте маг, но не очень будете хотеть. Но лишь потому, что вы выгоревшая, не от того, что вы не очень будете хотеть, а скорее от того, что вы, ну, нет сил на то, нет энергии, нет желания, тоже может быть. Либо какие-то ограничивающие обстоятельства вам не дают это сделать. Поэтому кто-то может предложить и сказать, что может через месяц там я тебе там подкину, или там через неделю подкину какую-то работку, неофициальную, ну, вы, честно говоря, будете сомневаться, нужно ли оно вам, потому что... А может быть, вы сейчас нуждаетесь, потому что карта Солнца может говорить о том, что я действительно ограничена, и я буду готова взять. Но есть какие-то ограничения в вашей жизни, которые будут влиять на принятие решения. Карта Мага говорит о том, что я могу. Поэтому, ну, тут уж решайте сами. Но это будет что-то такое краткосрочное, за спиной иерофанта, то есть без разрешения, без подписания бумаг каких-то, вот что-то такое. Что гремит? Новости издалека. Новости издалека. Что-то связано с работой, зависшая ситуация. С работой это вас, конечно, обескуражит. И вы подумаете, а не пора ли мне отправляться куда-то в новое? Здесь может быть как предложение, конечно же, отправиться в новое в виде командировки, либо перехода на другую должность, да? Потому что здесь зависшая ситуация, а вы в зависшей ситуации, вы в состоянии жертвы, вы в подвешенном состоянии с работой. И это вас, честно говоря, уже обесточило. Уже придет, ну, скажем так, придет осознание того, не пора ли мне куда-то отправиться в новое. Ну, как бы, а может, пора сменить должность, может, пора сменить работодателя, может быть, пора сменить офис, отдел, не знаю, ну, то есть у каждого свое, да. Поэтому, что гремит, это новости издалека о том, что ситуация с работой зависнет. И вы подумаете о том, что что-то как-то я уже тут подзасиделась, пора мне уходить. Все равно я здесь ничего не получаю. Все кубки пустые, а рог изобилия пустой. Как будто вас уже не насыщает, не наполняет, не дает энтузиазма, не дает желания работать. Нет эмоций, связанных с этой работой. Вы решите, ну не пора ли мне отправиться куда-то в новое. Ну придут, по крайней случае, такие мысли. Выбор, конечно же, за вами. Я не вижу здесь принятия решения, здесь скорее осознание того, что вы уже не наполняетесь, не насыщаетесь этим всем, вас это уже все поддостало, не пора ли мне идти в новое. На пороге стоит. Давайте посмотрим, кто или что стоит на вашем пороге, какие вот люди, события войдут в вашу жизнь. Вам кто-то из прошлого, это может быть повторение первой строки, вам кто-то из прошлого сделает предложение вступить в краткосрочные партнерские отношения. Это может быть карта любовники, выбор. Кстати, выбор будет важный, судьбоносный, но это краткосрочные отношения. Потому что они, видите, двойка кубков перевернута, это тайные отношения, либо краткосрочные, либо отношения под луной, да, чтобы никто не видел, по вечерам. Это может быть как любовные отношения, так и рабочие. Причем, судя по... Это карта прошлого, вас кто-то позовет из прошлого, но вы не сможете принять эти партнерские отношения. У вас какие-то сковывающие обстоятельства. Здесь то же самое говорила карта Солнца. Я не могу, я ограничена. И здесь я ограничена. Поэтому здесь явно карты повторяются. Хотя для вас это некий просвет. Вы немножко прозреете по поводу прошлого. Может быть, это действительно возвращение какого-то знакомого в вашу жизнь, которого вы знали. Вдруг он вам предлагает тайные отношения любовников. Вы прозреете по поводу него. Вступать вы в них не сможете, не захотите. Либо действительно не можете. Да? Тут карта ограничений. И там карта Солнца говорила о ограничениях, которые вам не дают это сделать. Но вы прозреете. Двойка мечей с данной стороны сказала бы о том, что вы вообще закрываетесь и не хотите это видеть. А здесь вы прямо прозреете по поводу этого партнерства. Поэтому на пороге стоит предложение, выбирать или нет, выбор за вами. Оно не будет перспективным, оно будет тайным, оно будет неофициальным, если это партнерские отношения, связанные с работой, либо каким-то дружеские, да, это будет что-то короткое, либо что-то тайное, либо что-то под луной в вечернее время суток. А выбор за вами. Итак, что дверь для вас открывает? Какая дверь для вас открывается? Либо кто для вас открывает двери?
Ну, скажем так, император, король Пентаклей. Здесь явно какой-то мужчина для вас откроет дверь. Но там нужно будет конкурировать, там нужно будет бороться, там опасно, там внешние обстоятельства давят, там может быть склоки, конфликты в самом в коллективе, либо же с самим мужчиной тоже может быть, еще и плюс нагнетение обстановки внешней. То есть, понимаете, пятерка жезлов – это карта борьбы, конкуренции, отстаивания своего места, это соревнование внутри коллектива, либо с этим мужчиной. Но там еще вулкан нарисован. То есть, помимо того, что вы будете бороться с этим мужчиной, с этим коллективом, если он сделает предложение работы, потому что вот король Пентаклей часто у меня проигрывается как работа. Предложение бизнесмена, владельца денег, поработать на него. И тут император, мужчина, руководитель, Овен тоже может быть, кстати, да, сделать предложение. Но здесь помимо того, что нужно доказывать свою конкурентоспособность, еще и внешние обстоятельства, которые будут давить. Это может быть работа шумная, вредная, это может быть работа, где коллектив склочный, да, то есть что-то будет давить. Это может быть работа, которая, ну, не знаю, да, жаркая, ну, то есть буквально вредная, шумная какая-то, потому что клокочет рядом вулкан. И вы будете думать, но вы, кстати, будете думать не столько из-за денег, вот с деньгами-то у вас, судя по всему, все в порядке, а вот надо или не надо мне идти. Но тут карта предупреждает, что помимо того, что будет конкуренция за это место под солнцем, еще и будут внешние какие-то раздражители, которые вас, возможно, будут очень будут раздражать, скажем так, да, я понимаю, что масло масляное, но тем не менее. Поэтому здесь дверь откроет какой-то мужчина, сделает предложение каких-то выгодных, судя по всему, отношений, либо он готов взять за вас ответственность, помогать вам финансово, либо это предложение работы, но там нужно будет терпеть не только его, но еще и внешние какие-то обстоятельства. На порог вступает. Давайте посмотрим, кто или что заходит в вашу жизнь в ближайшем будущем, кто войдет, что войдет, новости, люди, перемены. Ну, у меня такое ощущение, как будто для вас заканчивается процесс работы, и вы уходите в отпуск. И вы будете еще и торговаться, идти, не идти, подписывать какие-то документы, уговаривать, согласовывать. Потому что вы хотите отпуска, вы хотите паузы. Смерть, завершение процесса, карта стажировки работы, карта сотрудничества, договоренности, подписание каких-то бумаг, возможно, обучение, потому что часто эта карта говорит о том, что вы как стажер, стажируетесь, то есть вы чему-то научились и показываете, насколько вы профессиональны в этом плане. Там может быть завершение курсов, а потом сдача экзаменов, да? Закончилось. И сейчас начнется какой-то процесс договоренности. С одними людьми надо договориться, со вторыми, согласовать, подписать, отнести, принести. Эти должны дать добро, те должны дать добро. Вот как будто вы будете прыгать на одной ножке между двух каких-то балконов, видите? То есть с одними надо договориться, с другими надо договориться. И может быть для вас этот процесс уже сейчас завершится и наступит пауза. Поэтому я и... Ну, тут карта паузы. Это не конец, это карта паузы, это карта больничного, это карта отпуска. Поэтому я даю такую, да, трактовку, что, возможно, для вас процесс какого-то, он может быть обучения, может быть стажировки, может быть работы заканчивается. Вам надо быстренько согласовать свой отпуск, и вы после этого отпуска, либо после этого больничного выйдете в силу. Вот тогда вы вернетесь уже полная сил, энергии, карта силы, страсти, наполненности, энергии, да, какой-то. Поэтому здесь, судя по всему, нужно вот это все пройти, завершить, лечь отдохнуть, пойти в отпуск, пойти взять какую-то паузу, что-то приостановить и лишь потом с новыми силами взяться снова. Ну вот тут скажем так, да. Поэтому здесь скорее такая рекомендация, либо это будет ваше решение, либо карты вам сейчас рекомендуют. Итак, а теперь давайте посмотрим, что вам счастье перенесет события ближайшего будущего. Что вас порадует.
Ну, скажем так, действительно порадует, только я не понимаю, почему. Некий прорыв там, где вы были не триумфатор-победитель, там, где вы тащили на себе тяжкую ношу, вы сможете отпраздновать. Но я не вижу, чтобы вы сняли с себя эту тяжкую ношу. Вы там были не триумфатором, но будет прорыв. Может быть, очередная поездка, очередная командировка, где вы проиграли. Очередная возможность, да, то есть как будто рыцарь жезлов – это стремление, командировка однодневная, поездка, транспорт тоже может быть, это может быть импульс на начинание чего-то, где вы проиграли, где вы не выиграли, где вы не триумфатор-победитель, где вы не получили результат. И вы снова на себя взваливаете десятку жезлов. Тяжесть ради признания, потому что здесь ради пьедестала, ради признания, ради того, чтобы признали ваши заслуги, ваши умения, навыки, знания. И в конце тройка кубков, карта радости, карта выпивки с подругами, отпраздновать это, радость, легкость. Поэтому не вижу как таковой победы, но вижу, что вы снова делаете рывок, чтобы доказать, что вы триумфатор-победитель там, где вы проиграли. Снова взваливаете на себя какие-то обязательства ради доказательства того, что вы достойны признания. И в конце радость от этого. Но, может быть, вам дадут второй шанс в каком-то конкурсе, да? Может быть, вам дадут второй шанс в каких-то выборах, в каких-то соревнованиях, в каких-то экзаменах, да? Вот может быть тут такое, что мне снова дают возможность, там, где я проиграла, я снова на себя взваливаю, и я очень этому рада. Что, ну, я не знаю, почему вы рады тому, что вы... Ну, может быть, тут чисто амбициозно. Я докажу, что я все же триумфатор-победитель. А может быть, для вас это все-таки принесет какую-то прибыль, какую-то радость. Ну, в любом случае, радость. Карта радости. Карта радости. Поэтому я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия и также взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.